Вкусного всем. Крабовый крем-салат вряд ли кто-то сможет отнести к какой-то определенной национальной кухне. Я готовлю его так давно, что даже не помню, где я уже взял этот рецепт. Мне иногда кажется, я его и придумал. Когда-то давно, когда крабовые палочки только появились в наших краях. К слову, дети, когда узнали, что мы снимаем ролик по приготовлению этого салата, отказались что-либо есть, пока не приготовим его. Он очень популярен у нас, и мы делимся этим рецептом с вами. А нужно будет всего ничего. Крабовые палочки, яйца и майонез. Вот вообще больше ничего кроме этого. Даже соли не потребуется. Единственный нюанс, который я хотел бы отметить – количество майонеза. Если взять меньше, салат потеряет кремовость, но станет насыщеннее. Рецепт приготовления домашнего майонеза я показывал в предыдущих своих видео. И то, что я предлагаю – это база. А дальше ваши вариации. Хотя больше ничего я бы и не добавлял. Салат сам по себе совершенен. Для начала отварим яйца. Можно класть как в холодную воду, можно уже в кипящую, без разницы. Важно, довели до кипения и варим не менее 8 минут. Или дольше. Нам нужны яйца вкрутую. Пока варятся яйца, займемся крабовыми палачками. Берите самые лучшие, на ваш вкус, конечно. Самым лучшим насыщенным вкусом. Мне нравится новинка тех, где указано с добавкой крабов. Хотя, конечно, никто этих крабов туда не добавлял, дураков нет среди производителей. Но вкус насыщенный. Нарежем их кусочками и вы измельчите. Измельчим блендером до консистенции мелкой трухи. Пока мы это делали, яйца сварились. И мы их остудили в холодной воде минут 5, с ними тогда легче работать очистим от скорлупы и отделим желток от белка. Обрабатывать мы их будем отдельно. Желток отдельно, белок отдельно. Теперь измельчим белок с помощью того же блендера. Можно натереть и на терке мелкой, раньше я так и делал. Но с блендером удобнее. Измельчили, добавим к пасте из палочек. И перемешаем. Перемешали в более-менее однородную массу, добавим майонез. Лучше в мире оливковый, домашний, я о нем говорил в предыдущих видео. Также тщательно перемешаем. И направим массу в холодильник, охлаждаться минут 15-20. А пока охлаждается кремовая масса и немного густеет, натрем желтки на мелкой терке. Можно было бы опять-таки в блендере, но потеряется воздушность а нам необходима воздушная масса желтков. Терка для этого лучше всего. Натерли, дождались охлаждения и загустения массы, пора формировать салат. В салатницу переложим кремовую массу, а сверху посыпем натертыми желтками. Это очень простой и в то же время очень крабовый салат. С одной стороны крабовый вкус не размывается другими вкусами, с другой стороны добавляется сливочность и смягчается консистенция. Прекрасная намазка на хлеб или салат закуска. Дети в восторге, на перебой разгребают его по своим тарелкам. Хотя во время его появления на столе взрослые также участвуют в этом соревновании, особенно когда необходимо закусить. Приятного вам аппетита! И мы ждем вас на нашем канале. Подписывайтесь и будьте здоровы!